Милкси, Милси, здравствуйте! Сегодня наша первая тренировка. Да, здравствуй. Но можно на ты? Ну ладно. Пойдем, наша первая тренировка будет сейчас начинаться. Ура, пошли. Дерми, подходи сюда, вот тут будет проходить наша тренировка. Так, Дерми, первое наше упражнение это вот такие вот толчки. Попробуй. Молодец, Дерми, как для начинающего воина у тебя очень хорошо получается. Итак, следующее наше упражнение это небольшие прыжки с небольшими толчками. Ты пока еще новичок, поэтому для тебя только вот такой вот прыжочек. Попробуй. Молодец, Дерми, у тебя очень хорошо получается. И следующее наше упражнение это прыжки в длину. Вот такие вот. Попробуй. Итак, Дерми, молодец. Следующее наше упражнение это бег с прыжком. То есть мы бежим и прыгаем. Сейчас покажу, как это надо делать. Итак, Дерми, наша тренировка закончилась, и теперь мы можем просто посидеть или где-то там побегать. Ну, пошли тогда, наверное. Эх, Дерми, давай здесь вот присядем, поговорим, может, просто посидим, полюбуемся небом. Кстати, помнишь нашего лидера Кэрри? Вот, он вон там вот лежит. Так вот, мне приснилось в моем вечном сне, что он скоро будет мертв. Да. Мои сны никогда не ошибаются, и поэтому придется этому верить. Ненавижу этого Кэрри. Тише, тише. У Кэрри глаза и уши повсюду, его стражи везде. Тебя могут за это посадить в тюрьму. И ты пропадешь без вести, как и твоя тетя. Ах, ё-моё. Милкси, Милси, ты в порядке? Все хорошо. Такое случается со всеми. Надо только привыкнуть. Ладно, давай пробежимся. Прекрасное дерево. Как думаешь, может залезем, посидим? Там оттуда очень красивый вид. Я не хочу, я устала. Хорошо, я тогда одна полезу.
Ой, Дерми, прекрасный видок отсюда вообще. Наверное, сейчас уже слезу. Хотя нет, еще немного посижу. Хотя нет, уже буду слазить. Милси, я очень устала. Когда домой? В принципе, мы можем уже пойти. Идем. Ура, пошли, я такая голодная. А? Это опять у Милси вечерние ритуалы. О нет, с Милси что-то случилось, надо пойти помочь. Стоп, а где она? Надо проверить в ее логове. А вот она где. Наверное, это опять ее духи ходят.